Quit moving around so much, bobblehead. When are we gonna get another case, Sam? Surely the local lawbreakers must miss our esoteric brand of personalized criminal justice. Patience is a sharp razor to swallow, little buddy. Okay, don't scream this time. I got it! I got it! Hello? Leave Swiss cheese by the rat hole, or you'll never see your precious phone alive again. Jiminy Christmas Eve in a padlocked sweatbox. Some misguidedly ballsy felons napped our phone. Eerie. I just went cheese shopping. How did they know? Be sure it's Swiss cheese, right? And be quick about it. Ordinarily, I hate yielding to extortion, but I have to admit I'm half charmed by the sheer spunk of that oily little perp. Where'd you put the cheese, Max? Gosh, it was hours ago. You know I have the memory of a dried trout. Sadly, yes, I do. Well, it's gotta be somewhere in this room. Whee! One of these days, we're gonna finish that game. I'm still working on getting the rest of the darts from the police impound. Nobody ever leaves us messages anymore. Hey, Max. When is it, Sam? Does that feel drafty in here to you? Hey, you're the one with clothes on. You sure you don't remember where you put that cheese, little buddy? Sheesh, you'd think I'd forgotten my pants or something. It's here in the office someplace. You sure you don't remember where you put that... Sheesh! What do you think that was on the phone? Ooh, maybe it was the governor calling about my plan to secede from the union. I wish we hadn't missed that call. It might have been the commissioner calling with a case. Yeah! Hey, or maybe it was the president, about my idea to do daylight savings time in 5-minute increments. Oh, I feel so all alone, because some crook has swiped my phone. Rodent or rodents unknown. Where's my banjo, Max? I've hidden it, for the good of society. Do you ever wonder what life would be like if we were bugs? Short, I hope. Although I've always wanted to have more arms. Some days I can feel the atmosphere pushing on my head like a giant thumb. Some days I hide weights in your hat to see if you'll notice. Let's get to work. I couldn't agree more. Remember our trip to the moon, Max? Like cottage cheese through a strainer, Sam. You continue to baffle me, little pal. Remember our motorcycle trip through the Midwest? Just you, me, and the authorities from 7 states. But those were quieter times. This might come in handy. Don't do that again. Thank you.
They say graffiti is the poetry of our time. Just what we need. More lame poetry. Life troubling your digestion? Reality blocking your passages? Expel your troubles with Emetics, the handbook for multicolored happiness, and separate your bliss. Hey, that's that personal color spectrum book. Self-help for the helplessly selfish. Perfect! I'll take two. ...2002 was a great year for calendars. I'm glad we stocked up. We've been going through them at a rate of about one a year since then. Someone once told me that the contents of a lava lamp make an excellent hand cream. That was me! Which is why I haven't tried it. I bought that VCR at the supermarket. So you know it's a good one. Still smells like asparagus, though. No comment. No comment. 20 years worth of electric bills take up a surprising amount of space. 20 years worth of yes, I remember that case. Particularly gruesome. Good old Lou. Who's Lou again? The bowling ball, of course. Max, you ever hear of the term tough love? It's the only kind of love I know! He does look a little like a bowling pin, doesn't he? Apart from the holes, I don't think it looks much like Swiss cheese. I'd rather punch other things. Tempting sometimes, but I've become fond of the little guy. Yoo-hoo, tiny hoodlums. Leave the cheese by the hole. When I got this thing, I thought it would be useful. Where else would we keep the pieces of paper that we're never gonna look at again? We should have Jesse James's hand appraised one of these days. I bet it's especially valuable because it's autographed. Aha! Oh, there it is! Unfortunately, this is not Swiss cheese. So what? So, the rat was very specific about wanting Swiss cheese in particular. Still doesn't look like Swiss cheese to me. Nah. We should have Jesse James's hand appraised one of these days. I bet it's especially valuable because it's autographed. Jesse's hand looks better unadorned. Besides, I might need this. Whee! I think Hubert could use some water, Max. I'm training him to fetch it himself. Hello, Mr. Spatula. How's the weather in there? Hello, Mr. Spatula.
We'd really better not leave until we've taken care of this Swiss cheese ransom the phone deal. Take that, you law-breaking dairy products! Sam, no! The cheese was innocent! Innocent? I think not. Voila! Swiss cheese! Or close enough to fool the casual observer, anyway. Don't say voila! Nope. Uh-uh. No thanks. Greetings. The members of the Benevolent Brotherhood of Vermin would like to thank you for your offering. The members of Sam and Max would like their phone back now. If you don't mind. I regret to inform you the situation has changed, and I am unable to comply with your request. A list of additional demands for the return of the phone is as follows. Now, let's discuss this calmly. Let's debone the smarmy little skis and see if the phone's in there. I ain't talking, coppers. Jimmy Two Teeth ain't no rat. Well, I ain't talking. Help me help you, Jimmy. What the heck is that supposed to mean? I have no idea. But it always sounds good on TV. We've met your demands, we got you the cheese. Any honorable rodent would hold up his end of the bargain and give back our phone. Us rodents is not known for being particularly honorable. Look, I want to help you, but my partner is a little unhinged. I'm afraid I may be unable to keep him from harming you in some colorfully gruesome fashion. Let me at him, Sam! I can take care of myself. I'm about ready to wring your scrawny, trash-eating neck! You think you're scary? You don't know where his hands have been. Or when I last washed them. Who cares? I'm a rat, remember? Hey, Dogface, your partner's giving me a headache. Hand over the phone or I'll make you lick my German-crusted palms. Yeah, I've licked worse. Like what? You don't even want to know. Can I go now? I'm thinking about stuffing a light bulb down your throat, perp. Go ahead. I've been a little hungry. Amateurs. Maybe I'll lock you in our file cabinet. So? In three separate drawers. You bore me. Hey, Dogface, your partner's giving me a headache. Maybe you'd like it if we played you some music. How about Cat Stevens? Fine. Jimmy Two Teeth ain't afraid of no cats. Can I go now? Let me pry open his skull and look for a conscience, Sam. Yeah, I'm shaking like bacon here, amateurs. We'll go half easy on you if you'll just cough up the phone. Yeah, never happened, pig. Help me help you. What the heck? I have no... You mentioned a headache. Would you like some aspirin? Oh, and while I'm at it, is there anything else I can do to make you comfortable? Are you thirsty, perhaps? Lights too bright? Well, that's sporting of you. Now you mention it, I really don't like being up here so high. I got me a thing about heights. They make me nervous, you know? Oh, really? Don't like heights, eh? How'd you like it if I dangled your greasy hide out the window? Hey, you wouldn't. Wait! I warn you, I'm known for my fuzzy white butterfingers. It's true. You should see him trying to tie an ascot. All right! Have mercy! I've had mercy. It was unpleasantly gooey, like things that have fallen onto pavement from a great height. I give up! Take your phone and let me go! Ah, for the love of... I wish I could unsee that. Hello? Yes? Great gouts of steaming magma on a beeline for the orphanage. We're on our way. Yeah!
Where's the rat? I let him go. Who was on the phone? It was a commissioner, Max. Multiple reports of malfeasance in the neighborhood. Oh, joy! That's my second favorite pheasants! Idiot. We've got to get down to the corner store right away. They say graffiti is the poetry of our time. Just what we need. More lame po- Where we going, Sam? No place. Never mind. Where we going, Sam? Let's go cruise for lawbreakers, Max. Goody! By the way, Sam, I'm not sure if I mentioned this, but I may have accidentally chewed through our brake lines. No, I don't think you did mention that. I guess we'll just have to slow down by violently rear-ending other motorists. Already planning on it, little buddy. Take the wheel, little buddy. With pleasure. Please accept my condolences for your taillight. Sam 1, taillight 0. I could do this all day. Please accept my condolences for your taillight.
have your first and final warning. Pull over or die. Hello, we're freelance police. And you're not. Ergo, we call the shots around here. Oh, why did you stop me? According to our homemade radar gun, you were just exceeding the speed of light. That's not physically possible. Oh, would you like me to demonstrate what's physically possible? Well, considering you didn't actually commit the crime we're accusing you of, I suppose we'll just let you off with a warning this time. Sam 1, taillight 0. I could do this all day. Pull over, or we'll be forced to destroy your car and its occupants, if any. Greetings, anonymous motorist. If you were planning to bribe us, now would be the appropriate time. What's the charge? Your taillight's busted. But you're the ones who broke it. Your point being... What's the fine for a broken taillight? Why, isn't it $10,000? What, are you crazy? One second, allow me to confer with my legal counsel. My attorney has advised me to pay the fine. Now, if you'll excuse us, we got some accounting to do. Thanks, sucker! They say graffiti is the poetry of our time. Just what? This place used to be Lefty's tool rental shop. Good old Lefty. I'll miss him. You couldn't stand Lefty. You once poked him in the eye with a number 3 socket spanner. Exactly! Good times. Dead end. One way, dead end. Street signs are such fitting metaphors for the human condition. Remind me to refill your prescriptions. Tampering with the mail is a federal offense, punishable by fine and imprisonment. As we found out after the incident with the garden hose. Ah, memories. Tampering. As we You look like you could use some therapy! Not from a wide-eyed circus freak like you. Hey, I know you! Hey, that's right. You're one of the lovable scamps from that 70s TV show about the singing soda jerks. The Soda Poppers, yeah! Hi, peepers! We loved your show. I don't know what you're talking about! My name is Sybil Pandemic, licensed psychotherapist! Huh? Are you sure your name is Sybil, not Peepers? Absolutely! Sybil Pandemic, licensed psychotherapist, that's me! He's trying to pull a fast one, Sam. Where's your gun? Violence is not the answer. Since when? Sam, we're dealing with a dangerously delusional psychotic here. Obviously. Sybil's normally a girl's name, isn't it? Must have been tough while you were growing up. Why do you think I became a licensed psychotherapist? But we see your driver's license or some sort of ID, Sybil. My psychotherapy license is hanging over there on the wall. How about something with a picture on it, you obvious lunatic, you? I could draw one on there if it would put your mind at ease. Oddly, I don't think it would.
You're a dead ringer for peepers from that old soda popper show. I get that a lot, but I'm Sybil Pandemic, licensed psychotherapist. Right. How about a little analysis? Certainly! Tell me what's bothering you. Every time I watch television, I want to shoot something. That's quite normal, but you might want to try Brady Culture's Aibo video. It's very soothing compared to regular television. Aibo? Yes, my runny poached egg-like eyes could use a workout. You won't regret it! What's Aibo exactly? Aibo! It's called Aibo! It's a system of ocular exercises! So you can do push-ups with your eyes? Sort of. Just watch the video. Have you got a copy of this cockamamie video? I'm all out, but they probably still got a truckload or two over at Bosco's. Who's this lady culture person? Brady! Brady Culture! He's only the most insightful and amazing man on the planet, that's all. It's not Sean Penn? Not anymore. I'm so disillusioned. Enough said. Something else is... Tell me what's... It's not me, it's Max. Hey! He thinks he's a rabbit. I am a rabbit! See? Yes, well, I would recommend Brady Culture's Aibo video for this situation. Good eye... I'm a rabbit! Sounds like a piece of work. Oh, it is! It is! Something else... Tell me what's... I think I'm hallucinating, because you look exactly like the former child star of a 70s TV show to me. How odd! Perhaps you should consider trying Brady Culture's Aibo video. It promotes ocular health and might help with the hallucinations. I'm beginning to sense a certain pattern to your courses of treatment. Well, you have to go with what works. Something... Tell me what's... I've been feeling less frisky than usual. Well then, you might try Brady Culture's Aibo... Is that your solution to everything? It's not mine, it's Brady Culture's! But it may very well be the solution to everything, yes. Excuse me for a minute, would you? Sure! That looks comfortable. Oh, it is. How would you know? You don't have a tattoo. Don't I? I can see you! Whoa! Where'd he go? Hey, there he is! You attacked a licensed psychotherapist? How could you? Just comes naturally, I guess. I've got half a mind to stretch out for a little bit. I think you have to stretch the whole thing, or it rips. You baffle me sometimes. I've got half a mind to... I think you have to stretch the whole... You baffle me sometimes, Max. I can see you! Please! Thank God! I've been locked in that closet so long I was starting to invent life stories for the mothballs! I've got to sit down. Oh my God! He's still here? Call a cop! You're in luck, ma'am. Sam and Max. We're freelance police. Sybil Pandemic, licensed psychotherapist. Nice to know ya. Arrest that lunatic immediately! But he's my pal. You're friends with that overgrown sociopathic child? Oh, sorry. I thought you meant this overgrown sociopathic child. I thought psychotherapists didn't use words like lunatic. Really? Does it say that in the handbook? The psychotherapist's handbook or the lunatic's handbook? There's a difference? What's the charge? Assault, kidnapping, identity theft! Those are good charges. Some of my favorites! And what about mopery? He locked me in the closet, and he's been pretending he's me! Gadzooks! Why?
Well, these cases can be very complicated and delicate. There may be repressed feelings of inadequate transference or latent unwarranted hypochondriac Freudianism. Come again? He's a complete whack job. Although actually, now that I look closely, I think he's been hypnotized. How can you tell? He looks so normal and lifelike. I'm a licensed psychotherapist. It takes a professional eye. Can we borrow your eye? We'll bring it back. Great thundering jellyfish on the squishy road to mayhem. Hypnosis. Yep, that's what I said. Are there steps we can take? Soothing music, or perhaps some sort of invasive surgery? Shock treatment! Shock treatment! Typically, a hypnotic state can be revised after rendering the subject susceptible to new input. Sorry, I don't speak psychotherapist. You've got to knock them unconscious to bring them out of it. Knock them unconscious! Now you're talking! I can demonstrate on this guy if you'll knock him out for me. Consider it done! Hey, Sybil. Hello! I meant the other Sybil. So, you guys gonna take care of this imposter or what? Sus. What happened to your tattoo business? Don't tell me they actually enforce those health code violations. No, no, of course they don't. But a guy came in here and asked me to put a ship on his chest, and I misheard him, and, well, I decided to hang it up after that. It's funny. You're right across the street from us, and I don't think I've ever been in here before today. Your friend has. He's always trying to con me into giving him some kind of weird tattoo for free. You could put a line on my head and some eyes on my butt, and I'd look like I was upside down. For the last time, no. The sign outside says you're open 24 hours. Isn't that a bit odd for a psychotherapist? Well, in my crowd, a lot of people think they're vampires. What would you say to taking a look under the old hood and analyzing my psychoses? Tell you what, I'll give you a free session if you'll take care of this nut job for me. I heard that. I think we need to discuss your feelings of hostility. Quickly. Excuse us, we've got work to do. I'll say. Do you like boxing? Not really, no. Do you like bowling? Only in theory. How much therapy could a person get for 10 grand? Not that much. You'd be surprised. Ah, taxidermy. The dead are truly the kitsch of the living. And vice versa! You're an unfathomable well of something, Max. Don't shoot! I'm a therapist! Just kidding. I'd rather punch other things. I'd rather punch other things. I'd rather... Nice cactus. Saguaro? Vinyl. Hey, if you dip that in ink, you could do 30 tattoos at once! If I could scare up 30 customers at once, I'd still be in the tattoo business. That may be the least relaxing sign I've ever seen. What about the one at the barbershop that says low fatality rate? I stand corrected. Skin art. Is that art for skin or art made from skin? Your ideas are effervescent pustules, Max. Sparkly and disgusting. I think those might be iron-ons. Convenient and painful. A surefire hit with the average consumer. Hey, peepers. Sybil! Right. You're under arrest for kidnapping and impersonating a psychotherapist. Ridiculous! I'd never do that. After all, I'm a psychotherapist myself. You're definitely a psycho-something. Seriously, I'm going to have to place you under arrest. How long have you felt these compulsions? It started when we found the lady in your closet. Ah, that. No, she's my patient. It's an experimental new therapy I'm trying. What? He's the nut, not me. Sam, I'm getting confused. You're not the only one, little buddy.
This young woman claims that she's Sybil Pandemic, licensed psychotherapist. Which I am. Yes, it's an interesting delusion. She thinks she's me. I am you. I mean, oh, you know what I mean. Jumping whack job in the throes of a complete identity fracture. One of you's having a schism. Personally, I'd pick you. No, pick me! Pick me! Look, even if you are Sybil Pandemic, I'm pretty sure locking the lady in the closet is illegal. It's called isolation therapy. The sensory deprivation channels the patient towards introspection and helps her confront her own identity. Should it bother me that that makes sense? Definitely, little buddy. You're under... I couldn't possibly leave my patient alone. I heard that. You're a I get that. Right. You sure move fast for a man your age. Well, a constant diet of beverages loaded with caffeine and sugar gives me the blood pressure and heart rate of a hummingbird. Sam, what's the lifespan of a hummingbird? Hush, little buddy. Sure! How much therapy could a person get for 10 grand? Oh, lots and lots. It's not about the money. I'm... It's getting late. Hey, Sam, if it's always getting later and later, then how come it's early sometimes? That's one of the great mysteries, little buddy. Can I play with that? No, it drives people crazy. Who? Me! Ah, the tiki. Hold over from the days when you could sell all kinds of cheap crap without a successful children's television show. Envious? A little. Hold all my calls, please. Hey, keep away from my intercom. Paging Dr. Dover. Stop that! Is there really anybody on the other end of that thing? I'd look pretty silly if there wasn't. Is there really any... I'd look... I once hid in that dumpster to escape a rampaging gorilla. I still don't know how she got out of the office. I was sure I locked the door. Remember our old car, Max? I said I was sorry. They say graffiti is the poetry. Just... Look, Sam! It's another one of the soda poppers! Wow, what are the odds? Say there, soda man. Oh, you made me mess up. Now I have to start all over. Specs, it's you! Wow, an actual celebrity vandalizing our neighborhood. This is great! Boy, you sure were a famous, oddly underdeveloped teen celebrity at one time. I'm still famous. Are you? Like 1,000,000.1 times more famous than you. Well, we're really more known in the 18 to 34-year-old repeat criminal demographic. Say, how about an autograph for my pal? You can sign my butt! Make it out to Squinky! I don't sign butts anymore. People get ticklish and they move and it gets all messed up. I'll risk it! Sorry, I can't stop painting. This has to be perfect. What was that catchphrase you used to say on your show? It was like, you messed me up, or something like that. You made me mess up. Which you just did, thanks a lot. Oh, yeah! So, Specs, what are you up to these days? Any new projects? Yes, I have a new light in my life, and his name is Brady Culture. He's the genius behind the Ibo Ocular Fitness Program. You really should try one of his videos. Ibo sounds like an electronic archery toy. Ibo is the truly visionary ocular fitness program. Try the video today. Where can I find a copy of the video? They carry them over at Bosco's. You should get it. Sounds fascinating, but enough about that.
You can never get enough of Brady Culture's eyeball. Didn't I see you on an episode of Celebrity Slap Fight? I was desperate. I was heavy into three-ring binders at the time, and I needed the money. You got your clock cleaned by that lady from Old and In the Way. Never saw that walker coming. Well, that's nice. Tell me something about that trendy modern street art you're perpetrating. What about it? How did you select your subject matter? He looks like a fried egg. It's Brady Culture. He's the genius I'd rather try a fried egg. Sounds fascinating. You can... Are you aware that vandalism is illegal? And worse, unoriginal. We like to punish people who do it who aren't us. How could this be vandalism? Everyone loves Brady Culture. Is the paint supposed to go outside the lines like that? What? No! Where? I'm just pulling your dwarfish leg, my friend. Don't do that! Max, is that a fly in the paint there? What? No! Where? Just kidding again. And people wonder why I need therapy. Is this art, or is it advertising? I'm not... Is there really any difference? Good point, little buddy. Do you live to paint, or do you paint to live? I don't know why I do it. I just have to paint. Did you take lessons to learn how to do that? No, it just came to me one morning. This morning, in fact. Well, we'll leave you to it. But you have to agree to paint me next! Sorry, I only paint Brady Culture. Caffeine rush! Sweet carbonated beverages in a pig trough. He's gone. Who would have thought such tiny legs could move so fast? Wow. You made me mess up. If I pay you, will you quit defacing my neighborhood and go away? No, I've really gotta finish this. No dice. Caffeine rush! He always sees- You made me mess- What are we gonna do with all this money, Max? Let's get our very own tear gas grenade launcher! It says they've bred a horse with 8 legs. Does it run twice as fast? No, but it does eat twice as much. It says cloning rights activists are cloning themselves to create a bigger voting bloc. It works for locusts! It says this year's fashion is somehow different from last year's fashion. But I still have the same brain I had last year! Actually, you don't, but most people do. Tragedy, greed, cruelty, and sports scores. That's one of my favorite bands! I don't think I want to know any more about what's going on. I don't think I want to know. Looks like he's got Boston baked beans in there this month. How do they stay fresh? They don't. I'd rather punch other things. I'd rather... Nah. Takes me back to my childhood. Have no fear, simple citizens. The freelance police are here to keep the peace. Violently, if possible. You called? It's just you two? Where's the SWAT team? Where's the National Guard? Where's NASA? NASA? Hold on, Bosco. What's the problem? What's the problem? It's a terrorist! A munchkin terrorist! He'll be the death of us all!
One of us needs to take a couple dozen elf. And you should take. How can I? Where? Hey, it's. Isn't. Yeah, he. I. Oh. We'll chat. Stop.
Эй, Боско. Чем могу быть полезен? По поводу карлика-террориста. Что он? А в чем заключается вредительская деятельность Ли? Приносит тут косыть, их вообще не заказывал. Глазастика бреды культуры. Какая такая глазастика? Вот что-то нехорошее здесь и точно. Кассеты, значит. Гляни наружу на афиши, подлая харя, омерзительная. Какой нормальный белый человек вырастет себе так волосы, ну? Я все слышал. Отчего бы карлику-мастодонту из 70-х вдруг понадобилось выгружать у тебя видеозаписи? Ты сам подумай. Ну кто станет по своей воле носить в магазин кассеты? Это глупость, ну? Тут дело пахнет, как и заговор пахнет, да? Может, это просто вам той горячей колбасной потянуло? Нет, это точно заговоры. Какие же злобные враги могли сговориться, чтобы завалить тебя нежеланными кассетами? О, все тут руку приложили, все! Правительство, газет, мафия, пришельцы, разумные компьютеры, мам моя, Нильсбор, Швейцария, блохи, перхот, чокохмили, шампуни, телт! А ну стоять! Шампунь здесь ни при чем! Да-да-да, это ты так считаешь? А ты видел всю эту глазастику собственными глазами? Я что, ты дурак? Такие непонятные кассеты смотреть. Сам смотри! Не было ли еще каких-то гнусных проявлений терроризма? Да! Он все время ходит в мой туалет! Кто знает, что он там делает? Кажется, я знаю. Значит, насильственный носильщик кассет и серийный ходильщик в туалет. Теперь даже войска не помог. Так значит, этот клейка просто-напросто доставляет видеозапись? Нет, он еще злоупотребляет моим туалетным гостеприимством. И все? И он ничего не украл или на худой конец не пытался убить тебя и расчленить тупым ножом? Не видеть! У меня здесь БАРАН! Единственная технически произведенная охранная система, когда-либо сотворенная человеком, мама, клянусь, а? БАРАН? Это вроде такой модной, как и аббревиатура? Конечно! Высокотехнический автоматический радар обнаружения нарушителей! Ух ты, я всегда мечтал стать автоматическим радаром, а как он работает? Видишь, оружие увидишь. Или попробуй отсюда что-то украсть. Вперед, рискни здоровьем, да? А можно? Не хочу показаться черствым, но как это твоя прекрасная система обороны не смогла остановить даже этого недомерка с недержанием? Я ее так делал, чтобы отсюда ничего не таскали, а не сюда! Ах, да, редкий случай магазинной антикражи. Пополнение магазинной собственности. Да, похоже на то. Повтори, что делает эта БАРАНья хренотень? Воскотехнический автоматический радар обнаружения нарушителей. Вроде все понятно. Хорошо, что еще? Мой дорогой, мы хотели бы облагодетельствовать ваше чудное заведение. Облагодетельствовать — это в смысле купить кое-что. Это не в смысле, что мы издеваемся. То есть мы иногда издеваемся, но он имел в виду другое. Я знаю, что он имел в виду, прекрати издеваться, и что вы хотите? А есть у тебя хомяки на палочке? Нет. А есть у тебя двуручные мечи? Нет. А есть у тебя овощи в форме головы Мичурина? Нет. А есть у тебя леденцы в форме розовых купидончиков? Нет. А есть у тебя диссиденты-иммигранты? Нет. А есть у тебя оружие массового уничтожения? А кто спрашивает? А есть у тебя... у меня идеи кончились. Так всегда можно начать заново. А, это идея. А есть у тебя хомяки на палочке? Нет. А есть у тебя... Нет. А что у тебя есть? Ну, еще не кончилось распродажа сыра. О, да, сыр мне сыра. А еще мне кое-что интересное есть под прилавками. Принимаю твой прозрачный намек и хочу узнать, что под прилавком. Такая щитучка, я ее называю слезоточивый гранатомет. Слезоточивый гранатомет? О, да, вот это я хочу по-настоящему. Последняя боско-техническая инновация. Положит целый вагон злых студентов за секунду, гарантирую, мамой клянусь. О, как ты мне сейчас близок. А мы принесли деньги на слезоточивый газ. Честно? Хорошо, вот он, гранатомет слезоточивый один.
Это соковыжималка, заряженная луком. Так работает же, дорогой, честно. Убери его, так как бы кто не пострадал. В каком смысле? $10,000 просто щитом и покрыть расходы на материалы, а? Да, конечно. Я в порядке, народ. Все нормально. Эй, Боско. Что-то вам нужно? Мы хотим купить одну вещь. Что на вас смотрите? Мы возьмем вон тот сыр, который лежит на столике, и все его трогают руками. У меня туда сканер не достает. Перенеси его сюда на кассу, а я перебью. Нам тут что, самим все делать нужно? Мне еще нужен тот сыр. Я же говорю, перенеси его сюда. Мне еще нужен тот сыр. Я же говорю, А есть у... Нет. А есть у тебя леден... Нет. Пока ничего не нужно. Хорошо. Хорошо тут у тебя. Что здесь хорошего? Как ты вообще из той клетки вылез? Это дело мое, а вас не касается. Недовольственный магазин Боско. Классное название. Это верно. Здесь так недовольственно. Спасибо, стараемся. А что это за строго режимные элементы? Тебе бы ограбили сколько меня, тебе тоже такие завел. Вообще меня никогда не грабили. Хотя, с другой стороны, я всегда сам тыкаю всем лицо огромной пушкой. Да смешил, дружок. О чем мы там говорили? Увидимся, Боско. Запомните, этого разговора между нами не было. Какого разговора? Того, который только что был. Да нет, понимаешь, он просто показывает, что уже забыл этот разговор. Что за разговор? Ух, ё-моё! Так, по нему акция. А у нас опасно низкий запас. Чего? О! Оу! Что видел? Ах! Внимание, покупатели, бесплатного сыра не бивать! Сэм, ты умер? Пока рано судить. Никто не украдет у Боско. Честно, но невыносимо болезненная ошибка. Ну что, хозяин, дай-ка нам сыру. Хорошо. Обычная проверка перед продажей сыра. Перенеси мне хотя бы 6 разных удостоверений личности, разрешение на ношение сыра, карточку донора органов, заверенное нотариально, и ваши школьные табеля с отметкой по 5 и по 10 раз. Я уже чувствую легкое недовольство. Ничего, Сэм. Я найду в себе мужество. Мы будем дальше бороться, выживая без единой капли сыра. Спасибо, у меня с собой бутерброд. $1 лотерейный билет и по $2. Везение начинается с покупки. Знак «Сыр» на пустом столике. Сырные грезы разбились о суровую действительность. $1 лотерейный билет. Везение начинается с покупки. Акция. Купи один, получи один. Вот это выгода. Что у нас тут? Мир внутренних органов, еженедельное самобичевание. О, а дай мне посмотреть. Что у нас тут? О. Горячая колбасня. Смотри, Сэм, большая горячая колбасня жрет маленькую. У меня от этого колбасного каннибализма желудок сворачивается. Мы хотим купить одну вещь. Что на вас смотрит? Пока ничего. Хорошо. Бесплатные кассеты? Позволь-ка мне. Глазастика Брэди Культуры. Революционная глазометрическая фитнес-программа. И чего тут революционного? Смотрите сквозь стены и одежду, моргайте со скоростью звука, сбросьте 5 килограммов глазного жира. Так здорово, а то вечно лишние 5 килограммов остается. Что скажешь, не начать ли нам киновечер сегодня немного раньше? Я принесу сахарные бревна в шоколадной глазури. А что, Боско, не хочешь глянуть кассету? Эй, только дурак смотрит незнакомые кассеты! Сам смотри!
А что я говорил? Уберите тело из третьего ряда. Ты живой, Сэм? Нужно будет сменить череп, но в целом не жалуюсь. Войско за разоружение. Разоружение? Правду говорил Сартр. Чистилище — это продовольственный магазин. Не смеши меня, дружок. У меня мозг в голове трясется. Дай покажу тебе кое-что. Не подходи ближе. Дай покажу тебе кое-что. Не подходи. Ох. Часы правильно идут? С учетом того, что одной стрелки нет, сомневаюсь. Привет, мистер Лейка. Зачем формальности? Друзья зовут меня просто Лейка. Да и враги тоже. И незнакомые люди вроде вас. Все зовут меня просто Лейка. А что ты, собственно, здесь делаешь? Доставляю кассеты. Возьмите одну, это бесплатно. Ты осведомлен, что нарушаешь законодательство? Ладно вам, ребята, подарки делать не запрещено. Незаконные поставки видео караются по статье 9, пункт 7, подпункт 11 Уголовного кодекса общественных прав человека. Ты сам это выдумал. Верно, зато он еще попадает под вторжение, нелегальный сброс мусора и нарушение общественного порядка. Я должен доставлять кассеты. Вот это отморозок. Ну что, можно арестовывать? Еще минутку, дружок. А что это за видеокассеты? Глазастика Брэди культуры. Глазная гимнастика для занятых людей. А что за тип вообще этот Брэди культура? Он что, использует стероиды для роста волос? Брэди культура гений, а его глазастика воздаяние всему человечеству. Оу, воздаяние. Почему это слово так редко употребляют? А вы знаете, что в 1970 году он вел передачу «Дом культуры»? Да, целый конкурс юных дарований собрался. А что за... А что ты можешь рассказать нам о глазастике? Глазастика — революционный комплекс глазометрических упражнений, укрепляющих мышцы глаза. С ней можно двигать глазами предметы, видеть сквозь стены и даже сквозь одежду. А если я, скажем, без одежды, обязательно посмотрите кассету. Она изменила мой мир. Такие вещи, по-моему, знаменитости обычно рекомендуют. А эти что, хрен моржовый? Ах, да, прости. Боско что, в самом деле заказал такую гору кассет? Откуда я знаю? Кстати, я говорил, что они бесплатные. Значит, ты доставляешь их, даже если никто не заказывал? Я несу слово. Глазастика — ключ к просветлению и хорошей форме глаз. Очень мило. Что? Руки за голову. Ты арестован. Ой, да ладно, мы в свободной стране. Ой-ой-ой, кто тебе такое сказал? Этот парень страдает от целого ряда заблуждений. А теперь серьезно. Ты арестован. Перестаньте, не стоит раздувать из этого уголовное дело. Нет, не стоит, но хочется. Нет. Прости, но нас же... Не забудьте прихватить кассету. Спасибо, уже взяли. Эй, Лейка. Привет. Жена моего брата ходила к зубному, которому нравилась твоя передача. О, да. Зубные врачи нас всегда любили. Интересно, почему же? Детишки, пейте колу, как три шипучки, и ваши родители столько денег ухлопают на ваши зубы, что не хватит на взятку в колледж. Макс, твой раскованный цинизм — это как глоток свежего дыхания в забитом вагоне метро. А в жизни ты похож на свой сценический образ? Ага, типа тебе тоже надо каждые 5 минут бегать на толчок, иногда каждые 3. Это вроде как суперумение. Не дашь ли автограф моему другу Максу? Напиши, скажем, дорогой Макс, спасибо, что тогда в Сан-Ремо ты спас мне жизнь. Ха, да нет у меня времени, еще много кассет нужно доставить. Нет времени, а перерыва на туалет.
Это да, но я в туалете больше автографа не даю. Один раз случилось ужасное. По-моему, я тебя видел недавно в рекламе по телевизору. Точно, что там было? Слабительные, подгузники, проблемы с эрекцией? Все три. А не споешь ли нам песни из вашего старого шоу? Да, главную тему. Как ее там? Она называлась «Не придурки соплети», но петь я не могу, я стесняюсь. Давай же, спой нам песню про трех шипучек. Нет, не буду. Ну как тебя заставить ее спеть? Хочешь, мы с тобой подружимся? О, черт, нет! Ты точно не хочешь спеть нам песню про трех шипучек? Споешь, я тебя ногу не отгрызу. О, черт, нет! Ну давай же, спой. Прошу покорно. О, черт! Ну давай же. Прошу. О, черт, нет! Ну давай. Обещаю не подпевать. О, черт! Ну давай же. О, черт, нет! Ну давай. Ну, ладно. Выпьем кофе поскорей-ка, нос щекочут пузырьки. Наколейка и глазейка, все умных быстрые ловки. Наколейка и глазейка, не тупые сопляки, не придурки сопляки. У меня внутри все трясется. А спой еще раз. О, черт, нет! А спой еще раз. О, черт, нет! А спой еще. О, черт! А спой. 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 А спой еще. О, черт, нет! А спой. О, черт! А спой. А спой. О, черт! А спой. А спой еще. А спой. А спой. А спой. А спой. А спой. А спой. Очень мило. Что? А я... Она всем нравилась. Очень мило. Что? Я хочу спросить... Глазастик! Кажется, он залип немного. У нас электрошок с собой. Очень... Что? Прости, но нас ждут покупки. Не забудьте. Спасибо, уже взяли. Хочешь кассету? У меня их полный багажник, но спасибо. Не выйдет. Гипер! Скорость! О, смотри, как пошел. Быстрый такой карлик. Ну, ребятки, зачем это вы все делаете? Просто развлекаемся. Эй, это мой ящик. О, я ошибся. Все время путаю чужие ящики с моей корзинкой для покупки. О, да. Мне кажется, именно зеленый оттенок делает этот кофе истинно привлекательным. В норме зелень, сливки, кофе. Сладкая грязь. 100% натуральной грязи. Вкусы сезона. Укроп, сырое мясо. Очень приятно находиться под дулом сотни камер наблюдения. А мне нормально. Я невероятно фотогеничен. Очень... Макс. А взять бы микроволновку, тебя, рулон фольги. Ну-ну. Ладно, потом как-нибудь. Макс, ладно. Чипсы, курица. Это не курица, это детка. Чипсы. Это не курица, это детка. Кетчуп, горчица и хрен с ней. Как туманно выражаются по телевизору. Покупайте чипсы курица. В каждом пакете унитазная щетка бесплатно. Бесплатная унитазная щетка. Беру. Использованная. Нет, я пас. Очень при... А мне нормально. Я... Мне кажется, именно зеленый оттенок... В норме...
Ящик, в котором Боско приносит террор. Эй, это мол... О, извини. Общественные туалеты. Нечистые храмы антисанитарии. Я бы не пошел туда за весь чай в Чайна-тауне. Я схожу. Ой-ой-ой. Пора по-маленькому. Кажется, ты открыл его краны. Надеюсь, ему это понравилось не меньше, чем мне. Ну, Лейка это возьмет, а что да? Если по-настоящему любишь кого-то, подари ему сыр. О, я хочу видеть его лицо, когда он получит подарок. Что за... Пора по-маленькому. Ай! Мисс Пассини! Со стороны наблюдать за этим куда веселее. А мне и так нравится. О, да он намочил штанишки. Классика, просто классика. В смысле, стоп. Мой зловещий план под угрозой. Хорошо, что на меня работает еще два недоноска. Нет, не выходит. Вы что, оставите его там лежать? Эй, Боско. Вы что, оставите... Спасибо. Не смыкать ни единого глаза. Не хочется его будить. Вспоминаю молодость. Эй, прекрати, недотёпа! Похоже, на очкариков эта штука не действует. Ребята, вы разберетесь с этим? Так что насчет всех? Сначала вы... Прости. Да уж. Эй, ты арестован, намерен наказать. Это невозможно. Извини, мы на... Конечно. О, Сибил. Да? О, нет, другая Сибил. Это что? Не волнуйся, это не больно. Да! Но поплакать придется. Эй, Глазейка. Сибил. Точно. О, Сибил. Да. Я все вижу. О, куда он исчез? А, вот он. Вы, сдается мне. О, Сибил. Да. Да я, Сэм, да я. То, что произойдет сейчас, Глазейка, ранит нас куда больше, чем тебя. Шучу. Тебя это ранит больше нашего. Определенно. Спокойной ночи, Глаз. Я все вижу. Господи, это было здорово. Просто здорово. Хотя, стойте. Мой зловещий план почти сорван. Кто посмел помешать мне? О, неплохо прозвучало, кстати. Кто посмел помешать? Да, уже лучше. Молодцы, ребята. Теперь можно попытаться вывести его из состояния гипноза. Верни себе контроль над разумом. Кажется, он тебя не слышит. Слышит. Он же без сознания, а не мертв.
пустяковая разница. Победи захватчика в твоих снах. Верни себе власть. Что? Эй, что я здесь делаю? Что случилось? Сибил? Меня зовут не Сибил, а Глазейка. Фух, о да, ты в порядке? Как самочувствие? Голова немножко болит. У меня был такой странный сон. И в твоем сне был кто-то необычный, верно? Да, там был Брэди Культура. Он приказывал мне делать то и это. Ага! Я знала. Этот гад загипнотизировал тебя, чтобы ты выполняла его чудовищные... Глазейка, что ты помнишь самым последним? Я помню, как записался в приют Брэди Культуры для бывших юных дарований. У него есть личная психушка? Ух ты, я хочу встретиться с этим парнем. А где нам найти этот приют для юных дарований? Это великая тайна. Никто не должен найти его. Представь, какой будет скандал. Но мы должны найти его, чтобы остановить безумие, образно говоря. Я бы помог, но я забыл, где он находится. Но мои братья наверняка помнят. Они были со мной. Я ничего позорного не натворил. Все в пределах простого экзорцизма. О, боже. Привет, доктор. Привет, Сэм. Спасибо, что убрали психа. Не знаю, как и благодарить. 10 000 баксов не дашь? Я же начинающий врач. У меня студенческая задолженность. Супер, одолжи нам студента. Я буду кататься на нем, как на лошади. Приятно наблюдать такой энтузиазм. Охрана. Максу бы татуировку. О, да, я хочу схему разделки туши по всей моей тушке. У меня от одного воспоминания о твоих словах мурашки по коже. Все равно я тату больше не занимаюсь. Я дипломированный терапевт. А машины ты чинить умеешь? В наши иногда такие звуки, будто орангутанг кашляет. А это я виноват, запер орангутанга в багажнике и забыл. О, ну ладно. Я и сама в механике мало смыслю. Знаю только одноколесные велосипеды. Пропсихоанализируй меня, что ли? О, конечно же, могу тебе винтики пересчитать. У меня ведь диплом, знаешь ли. Это будет больно? Только если все сделать правильно. Так, можем поразглядывать пятна. Можем поиграть в ассоциации. А можем потолковать сны. Что еще за пятна? Их можно самим организовать. Все просто. Я показываю тебе картинки, а ты говоришь, что ты на них видишь. В твоих ответах может скрываться, например, помешательство или... другое помешательство. Посмотри вот на это и скажи, что ты видишь. Такое было, когда я в последний раз дал Максу порулить. Хорошо. Теперь расскажи, что на этой. Резня в день Святого Валентина. А это? Закодированное любовное послание пришельцев. Любовь пришельцев? Интересно. А теперь вот это. Что ты видишь? Двадцать вооруженных монашек идут вершить правосудие. И вот это? Война между двумя группами абстрактных пятен. Ты много думаешь о насилии. Но это, скорее всего, пустяки. Спасибо, доктор. А что такое игра в ассоциации? Это проверка твоей реакции на жизненные вещи. Я говорю слово, а затем ты говоришь или делаешь первое, что придет в голову. Например, танцую самбу, произношу алфавит или ору как резанный. Уже интересно. А мы уже начали? Нет, но сейчас начнем. Готов? Это слово? Нет, слово будет «перекати поле».
Мне удивительно хочется что-нибудь побить. Вот как. Проявление жестокости в ответ на ключевое слово. Очень интересно. А теперь корона. Просто делай и говори все, что приходит в голову. Может прекратить? Пациент ответил просьбой немедленно прервать тест. Крайне интересно. Так, у нас забрезжил свет. Какой же вердикт? Можно поднять денег на черном... Лишь бы не наш. Давай еще. Отлично, не забудь. Я называю... Готов? Конечно, валяй. Корова. Как тебе эта игра в ассоциации, Макс? Вкуснее переваренного чая, Сэм. Диалог с воображаемым другом. Занятно. Эй, я не воображаемый. Как скажешь. А как насчет слова «дрель»? Эй, было так весело. Эй, у меня очки запотели. Прости. Возможно, симптом юмористического расстройства. Я лучше это запишу. Расческа. Эвкалипт. Интересно. Так, у нас забрезжил свет. Я здоров? Присяжные колеблются. По твоим реакциям не... Давай еще поиграем. Отлично. Так мы лучше узнаем. Не забудь. Я называю слаб. Готов? Жду. Орешник. Замороженный концентрат апельсинового сока. Понимаю. Зубная паста. Карикатура. Какая необычная. Фен. Просто делай игры. Самонаводящаяся ракета. Так. Я здоров? Присяжные колеблются. Ты что, и правда можешь что-то определить по моим гротескным бредовым снам? О, разумеется. В них раскрывается твое... Фу. Теперь успокойся. Ладно, итак. Мои сны всегда начинаются с кабинета. Но в этот раз все было не как обычно. Да, представляю себе. Расскажи, что с тобой было. Я заметил на мишени дартс кое-что необычное. А, значит, некая цель или мишень. И какая же? Запоминающаяся татуировка. Ого, какой глубокий анализ. Другими словами, ты не знаешь, к чему это. Нет. Я повернулся, чтобы уйти. И на этом сон кончился? Нет, стой, я забыл. О, ну продолжай же. Я заметил, что на моем дереве выросло нечто странное. Да, растение олицетворяет источник поддержки. Что было на нем? Это была банка незнакомого сильно газированного напитка. Ну, тебе тогда диетолог нужен, а не психотерапевт. И на этом сон кончился? Нет, еще нет. В бойлере я заметил нечто странное. А в бойлере, источники тепла и свежести, что в нем было?
добавила маленькая облезлая крыса. Ты подсознательно считаешь крыс источником свежести? Тогда неудивительно, что ты решила у нас поселиться. На вешалке висел галстук в форме удавки. Ого, Сэм, я не уверена, что это значит, но кажется, тебе стоит показаться психотерапевту. А, стой, я забыла, я же сама терапевт. Я приготовился выпрыгнуть из окна. И на этом сон кончился? Нет, стой, я забыл кое-что. О, ну продолжай же. Я вспомнил, что только что принес одну вещь от кондитера. О, неужели готовится праздник? Что ты принес? Это был торт с сыром. То есть буквально, сверху сыр, а снизу торт. Что это олицетворяет? Ничего, просто так, случайный бред. Я только что принес кое-что от кондитера. Возможно. Тыквенный пирог. Тыквенный пирог. Тыквенный пирог символизирует тот день, когда родные и близкие, наконец, отвезут тебя в дурдом. Тогда с меня вам тыквенный пирог, мадам. По телевизору ничего не было. Это значит, что телевидение для тебя — информационная пустыня без единого оазиса достойных мыслей. Нет, это не так. Я не заметил там ничего необычного. Тогда зачем ты упомянул об этом? Я не знаю. Как интересно! Я понял, что со мной в комнате есть кто-то еще. О, какой-то особый гость? Кто это был? Это был Боско, продавец из Недовольственного. Ах, да, ты идешь к нему, когда тебе что-то нужно. Да, он олицетворяет твоего отца. Боско мой папа? Говоря символически, да. Откровенно, надеюсь, что нет. В твоем сне Боско делал что-нибудь странное? Да, он сказал нечто весьма неожиданное. Я не часто это показываю, но люблю тебя, Сэм. А теперь иди вынеси мусор. Ну да, так я и думала. Я понял, что... Это был Макс. Ах да, твой воображаемый друг. Простите, мадам, вот он, я стою рядом с вами. В этом сне Макс сделал что-нибудь ненормальное. Ну, он присягал на верность звуку бабах. Присягаю на верность своему оружию, бабах-бабах. Ну, это вполне нормально. Я понял, что... Это была ты! Я? Ой-ой-ой! Ох, я олицетворяю твою мать! Честно? Конечно! Чувство доверия, защищенности и вообще, где-то там эта старушка должна быть. Мы проходили это по психологии. Глубоко. Скажи, в твоем сне я делала что-нибудь загадочное? Да, ты сказала нечто довольно загадочное. Щенок, ты неблагодарный! Я тебя 3 недели растила! Ух ты, это твоя мать, я была права, как обычно. Я понял, что со мной... Это был я! Ты? Думаю, ты олицетворяешь себя. Я даже не представлял, что такое возможно. В психоанализе возможно любое безумие. Скажи, другой, ты говорил или делал что-нибудь неожиданное? Нет, все как обычно. Привет, Сэм. Как дела? Все отлично, Сэм. А сам как? Живем, живем. Потрясающе. Откуда твой мозг это все берет? Я заметил, что из крысиной норы торчит нечто странное. Крысы-вредители. Они олицетворяют какую-то помеху. Скажи мне, что было в норе? Там была маленькая бедная рыбка, задыхавшаяся без воздуха, но совершенно живая и здоровая, на случай, если ты борец за права животных.
Рыба без воды. Возможно, тебя мучает чувство неуместности происходящего. Может быть. Но поверь, Сэм, моя терапия вполне уместна. Не было ничего странного. Над чуланом я заметил табличку с отрубленной рукой Джесса Джеймса. Да, приснится же такое, правда? Что-то причудливое маячило в чулане. В чулан мы убираем то, что хотим спрятать от всех. То, чего мы стыдимся. Скажи мне, Сэм, что было в твоем чулане? Скрытая видеокамера. Кто-то, мне кажется, тайно стесняется своего вуайеризма. Да нет, я горжусь им. И на этом сон кончился?
И проснулся с криком. Понимаю. Вообще, лучше отложим психоанализ на потом. Отсрочка ответственности? Интересно. Очень убедительно. Не стреляй, я... Шучу. А где Макс остальные удавки из коллекции? Сюрприз будет! Алло, мистер Пицца? Доставьте еще одну особую гигантскую рыбную с барбекю, пожалуйста. Алло, это президент? Что, серьезно? Спасибо, у меня все. Эй, Макс. Да? Просто проверка связи. Алло, мистер Пицца? Доставьте еще... Не оставляет нам нынче сообщений. Эй, недоноски мелкие. Мне кто-то говорил, что... Это был я. Вот я не... Интересно, эта кассета войдет в твой невероятно широкий рот? Для этого есть видеомагнитофоны, Сэм. Я не думаю, что эта вещь заинтересует глазной фитнес. Ну что, Макс, готов к просмотру этой глаза... Нет, как ее? Стой! А как же попкорн? Зубы крокодила милосердного в формальдегиде. Чуть не начали. Быстрее, пока не пропустили все. Здравствуйте. Меня зовут Брэди Культура. Возможно, вы помните меня по передаче «Дом культуры», которая пережила 6 выпусков и стала всемирным телехитом 70-х. То, что вы сейчас увидите, навсегда изменит вашу жизнь. Так что смотрите внимательно. А теперь слушайте, неотесанные фарисеи. Вы любите меня. Вы обожаете меня. Вы хотите завести детей от меня. Я люблю тебя. Я обожаю тебя. Я хочу завести детей от тебя. Смотри, Сэм. Глаз ты мой, вот тебе и глазная гимнастика. Она загипнотизировала Джимми два зуба. А мне он таким даже больше нравится. Нужно найти этого Брэди Культуру и остановить его, пока он не загипнотизировал всех любителей дешевых обучающих видеокассет. Можно, когда мы закончим, я сберу его волосы. Только если обещаешь запирать их на ночь. А если загипнотизируют, не в жизнь.
Эй, недоноска! Толку нет. Эй, прекрати! Похоже на... Кто здесь? А, это вы! Слушай, ну и система безопасности у него здесь. Еще какая? Хорошо, что у меня нет карманов. Слушай, ну и... Еще... У Боска здесь много интересных, если не сказать спорных товаров. В городе нигде больше не купишь печенье «Белоснежная макака», на которое я подсел в Борнео. Не чувствуешь странный запах? Так пахнут ноги разлагающихся зомби. Там в одном ряду мясной аэрозоль протек. Ага, то-то я узнал этот запах. Постарайся не поджечь ничего, пока мы здесь. Не обещаю. Предоставлю тебя твоим покупкам, или чем ты там занимаешься. Иногда лучше не спрашивать. Верни себе контроль над разумом. Получается? Не знаю. Победи захватчика в твоих снах. Вернись к нам, малыш. Что случилось? Где у вас туалет? Он вернулся. Быстро, ходи как курица. Нет, расскажи нам, где найти приют Брэди Культуры для бывших юных дарований. Этого гада надо остановить, пока он всех не загипнотизировал. Приют? Это дом 227 с чем-то. Знайка может сказать адрес, он у нас водитель. А ты нам дорогу не покажешь? Ну нет, мне нужно еще сходить по-маленькому. Очень он нам помог. Эй, Боско. Что вам угодно? Спасибо, Боско. Эй, Боско. Чем могу быть... Мы, как видишь, разобрались с местным терроризмом, так что... Как насчет бесплатных подарков? Так вот в чем мы это сделали. Для подарков? Это что, вы так сговорили, да? Конечно, запутанная схема. Мы подкупаем бывшее юное дарование, оно носит тебе кассеты, мы вырубаем его твоей системой безопасности и требуем у тебя незаслуженные подарки. Так и ты признаешь это? Мой конспиративный юмор затерялся в толпе. Мы хотим купить от... Что на вас смотрит? А есть у тебя... Нет. А есть? А кто-то спрашивает? Пока не... Хорошо. Прикройте меня. Чипсы курица. Это не курица, это детство. О, класс. Слушай, Макс. Не стану я туда лезть. От меня тогда неделями рыбой воняло. Слушай, Макс. Не... Языки, прилипшие к морозилке, переходят в собственность Боска. Я так уже много языков собрал. Холодные консервированные жидкости. Интересно, Боска принял и мой образец жидкости? Надеюсь, нет. Очень приятно. А мне на... Что у нас тут? Что у нас тут? Мир внутренних органов и... Не.
скоростной такой вандал. Не уверен, что его удастся задержать обычными мерами. То есть нужна военная хитрость? Точно. Говорят, что вандализм — поэзия нашего времени. Ненавижу вандализм. Кроме своего, разумеется. Хорошая погодка, не правда ли? Такая спокойная и сероводородистая. Мне в такую погоду хочется поймать и накормить собаку или бомжа. Голова как арбуз и такое же сердце. Вот он, мой дружок. Помнишь, как здесь снимали «Убийцу со штопором 3»? А, так это был фильм. Боже, теперь все ясно. Кажется, я вступил в деловую часть города. Надеюсь, это была его сухая и не пахнущая часть. Потопали. Ура! Ух ты, баллончик из-под краски. И даже не пустой. Не стану. Еще краска на новый костюм попадет. Эй, Знайка. Честно говоря, не чёрт. Давай еще. А что она? Что? На следует... Извини. Уи! Гиперскорость! Он всегда замечает нас. Ты мне все перегадил! Не стану. Я в этом ящике однажды прятался, до сих пор ума не приложу. Как она? Говорят, что га... Как нам ее? Это можно немного... Эй, эй, эй! Ты все перегадил! Ох, теперь мне придется все исправлять, недотепа! Гиперскорость! Он всегда замечает нас. Ты мне все перегадил! Говорят, что граффити... Как нам... Эй, Знайка! Don't we all? Говорят, что гра... Как нам... Ты можешь поверить, что нам за это платят? Обожаю эту страну. Ты мне все перегадил. Вот это хорошее телевидение. Мой зловещий план разрушен. Собака и кролик проклянут тот день, когда перешли мне дорогу. Проклянут тот день! Ну что же, мы налюбовались на свою работу вдоволь. Еще одну секундочку. Ладно, пошли. Верни себе контроль над разумом. Победи захватчиков в твоих снах. Отлично, Сэм. У тебя талант. Где я? Кто вы? Не волнуйся. Мы вольная полиция. Полиция? О, нет! Быстрее! Взять этого шипучку. Быстрее, Сэм. Он уходит. Подержи руль, дружок. С удовольствием. Осторожно! Оу! Oh.
Попался. Да! Не стреляйте! Не считая того, что мы задержали твой фургон, почему мы должны стрелять в тебя? А разве что из спортивного интереса, конечно. Просто по телевизору всегда показывают, как полиция избивает человека лишь потому, что он бывшее юное дарование. У нас и в мыслях не было обижать бывшие юные дарования. Мы просто ищем приют, где бродикультура держит их. А, так чего вы сразу не сказали? Это вон там, через дорогу. Чтоб меня, слоновьи блохи! Как дьявольски четко. Спасибо. Кто-нибудь знает, как сменить колесо? Переменчивая личность. Да все они такие. Здесь написано, мы лечим только пациентов с каким-то искусственным расстройством личности. Звучит вкусно. А что в составе? Видимо, оно характерно для бывших юных дарований. Симптомы такие, посмотрим. Вмешательство на славе, жестокие реакции на зубную технику и подсознательное желание жениться на своей матери. Синепременнейший. Ты даже не знаешь, что сказал сейчас, да? Не знаю, звучит классичненько и литературненько.